Flyers. Все системы работают техника в админном состоянии продовжити виконання БО завдання. Здесь были случаи, прилетали беспилотные летательные аппараты, машина была на захват, но аппарат шел в зоне сел, построек, электростанции, то есть огонь не открывался. І люди хочуть того, щоб воно залишалося і дуже просять нас не покидати ці місця, тому що знають те, що відбувається буквально 20 кілометрів попереду, для них це неспокійно. Якщо звідси Збройні сили війдуть, то розпочнеться те, що буквально в тих населених пунктах, де зараз знаходяться підрозділи бойовиків Донецької народної республіки. Наша задача сделать первый и второй рубеж обороны. Первый рубеж идет по линии фронта. Мы ее знаем. Мы знаем все блокпосты, мы знаем все взводные ротные опорные пункты, где сегодня находятся войска. Что касается второй линии обороны, она определена генеральным штабом, утверждена президентом, и вот по второй линии обороны мы сегодня выполняем объемы работы.